Сергей Панченко. Ветер. Книга 3. За горизонт. Пролог. Красные в закатном солнце облака творили в небе несусветный танец. Они возникали из ниоткуда, закручивались в хоровод и снова исчезали, удаляясь от эпицентра. Учитывая, с какой скоростью происходило их движение, страшно было представить бушующие там вихри. Салим наблюдал за странным природным явлением, лежа на носу своего прогулочного катера, на котором он катал туристов. Из-за сильного похмелья капитан оставался безучастным наблюдателем. Однако в голове кружились навязчивые мысли о том, чтобы убраться подальше от кажущегося опасным атмосферного явления. Салим решил, что где-то рядом нарождается новый подводный вулкан, коих в последние годы стало появляться все больше. Гавайи уже не казались ему лучшим местом для отдыха. В подтверждение его теории выступал и низкий гул, едва различимый на границе инфразвука. Капитан посмотрел на часы. Начало 11-го. Он хорошо помнил, как начинался этот день. Две счастливые молодые пары из Вайоминга вышли с ним в открытый океан. Они много пили, купались, дурачились. Салим вообще был против распития напитков с клиентами. Но тут они нашли к нему отмычку. И понеслось. Он и сам не заметил, как набрался под разморившим его жарким солнцем. Однако позволил себе отключиться только после того, как веселые туристы сами попадали без сил на кожаные диваны. Капитан был уверен, что до его отключки с погодой было все нормально. И прогноз, который он всегда смотрел перед выходом, не предвещал начала урагана. Значит, это точно был вулкан, спрогнозировать который никто не мог. Салим поставил будильник на звонок через 30 минут и попытался вздремнуть. Сон с похмелья – первое лекарство. У него не получилось. По корпусу катера шла мелкая вибрация, от которой становилось не по себе. А потом он услышал, как в каюте кого-то из девушек начало рвать. Нужно было встать и справиться о здоровье. Не хватало, чтобы его клиенты умерли, захлебнувшись собственной рвотой. Салим сел. Мир тошнотворно раскачивался перед глазами. На горизонте на фоне темнеющего неба проступал еще более темный купол, который капитан принял за облако вулканического дыма. Его положение точно совпадало с местом скручивающихся облаков. «Вулкан!» – прохрипел пересохшей глоткой Салим и встал, держась за поручни. Он спустился в каюту, сразу почувствовав неприятный запах. Не так уж редко ему приходилось выходить в море с людьми, страдающими морской болезнью. «Кому плохо?» – спросил он в темное нутро каюты. «Мне», – слабо ответил женский голос. Салим нашарил выключатель и включил свет. На краю дивана лежала девушка с неприкрытой грудью, свесив голову вниз в ожидании очередных спазмов. Салим полез в холодильник и вынул из него газированный горький тоник, лучше всего справляющийся с возмущающимся желудком. «Держи, поможет». Он открыл банку и протянул ее девушке. Ей было совсем не до стеснения. Она взяла ее слабой рукой и сделала несколько глотков. Салим достал себе из холодильника маленькую бутылку виски, открыл ее и отхлебнул. Тепло потекло по горлу и попало в желудок. Девушка посмотрела на капитана проясняющимся взглядом. До нее наконец дошло, что у нее обнажена грудь. Она прикрылась своей майкой. «Извините, я все уберу, потом, когда полегчает», – пообещала она. «Я уберу сам, это входит в мои обязанности», – успокоил ее Салим, надеясь, что девушка не даст ему этого сделать. Она же покорно согласилась с его предложением, улыбнулась и снова легла на диван. Кажется, ей немного полегчало. Салим вынул банку с тоником из ее рук, снова глотнул виски и запил газированным напитком. Алкоголь начал понемногу анестезировать его самочувствие.
Капитан полез в подсобку, где у него хранился хозяйственный инвентарь. Вынул ветошь и ведро, выбрался из душной каюты, чтобы набрать за бортом воды, и бросил взгляд в сторону темного пятна. Оно выросло в размерах раза в 3 и теперь казалось совсем близко. Пятно почти достигло облаков, которые теперь кружились вытянутым эллипсом. Салим решил, что после того, как уберет за туристами, заведет двигатель и уберется подальше, чтобы, не дай бог, не попасть под выбросы пепла. Капитан прошел к корме и спустился по ступеням к кромке воды. Океан был спокоен как никогда. Вернее, он никогда не был так спокоен, как сейчас. Обычно даже в штиль волны все равно шлепали в ступени, но сейчас не было слышно ни звука. Заинтригованный капитан вернулся за фонарем, включил его и замер. Вода показалась ему идеально ровной и неподвижной, но покрытой мелкой рябью, будто в ней что-то вибрировало. Салим, направив фонарь в воду, свободной рукой зачерпнул ее ведром. Луч света выхватил в чистой воде сверкающие серебром силуэты рыб, мечущихся в поверхностном слое. Видимо, они пошли на свет, потому что под днищу катера забарабанили глухие удары. Капитан потушил фонарь, резко поднялся, вылил воду из ведра назад в океан и направился к штурвалу. Обстановка в океане перестала нравиться ему абсолютно. Несмотря на головную боль и слабость, он был полон решимости убраться из опасного места как можно скорее. Замер и воздух. В ушах стало глухо. Над этой тишиной начал доминировать однотонный гул, идущий будто бы из самого океана. Часы запикали напоминалкой. Салим отключил ее и обернулся, чтобы посмотреть на пятно. Он не поверил своим глазам. Горизонт был темен, темнее ночи от края и до края. Не имея сил оторвать взгляд от приближающегося нечто, капитан смотрел на него как завороженный. Ему пришла мысль, что это последнее, что он видит в своей жизни. Поддавшись фатализму, он не стал заводить двигатель катера, выпрямился в полный рост в ожидании приближающейся тьмы, суеверно считая ее порождением дьявольского промысла. Резкий порыв влажного ветра ударил ему в лицо. Глава 1. Каждую весну потоки грязной воды, идущие с материка, надолго отгоняли рыбу к полюсам. Южные ветра гнали к новой земле туманы и тяжелые запахи болотных миазмов, напоминая о том, что мир ниже полярных широт почти умер. К оконечностям Южного острова во множестве прибивались пережившие долгое плавание, сорванные потоками весенней воды, поля водорослей. Прибой скатывал их по берегам в огромные рулеты, которые, застоявшись на солнце, принимались испускать зловоние. Но прежде чем они начинали гнить, из их массы выбирали самые свежие пучки, идущие на переработку. По большей части их вялили на ветру для долгого хранения. По словам военного медика Григоровича с Пересвета, водоросли отлично заменяли нехватку фруктов и овощей. За 20 лет, прошедших с катастрофы, погубившей мир, люди настолько привыкли к болотному привкусу водорослей, что уже относились к ним как древние люди к первым оккультуренным злакам. При должном кулинарном умении из них можно было готовить такие блюда, что пальчики оближешь. Детям, родившимся после катастрофы, не надо было рассказывать о яблоках или апельсинах. Они радовались котлеткам из рыбьего фарша и водорослей, как самому дорогому деликатесу. Были попытки вырастить плодовые деревья из семян, взятых из хранилища судного дня, но они не увенчались успехом. Климат новой земли плохо подходил для растений, не приспособленных для такого климата. Пророщенные из семян черенки обычно погибали из-за намокания под снегом, либо заражались болезнями, а те, что сумели перенести зимовку, могли замереть в росте летом под слабыми лучами низкого полярного солнца. Зато представители дикой природы
удивили своей приспособляемостью. Непонятно откуда взявшаяся морожка, обнаруженная недавно на склоне одного из оврагов, была огорожена и взята под охрану, дабы не затоптать ее. Первые ягоды и отростки рассадили по округе во всех местах, схожих с тем, где ее нашли. Матвею пошел 4-й десяток. Он до сих пор не был женат, потому и оказывался в первых рядах тех, кому приходилось рисковать собой ради обеспечения поселка продовольствием. Все женщины в поселке были либо значительно старше его, либо были еще детьми. Из ровесников только сестра Катька, нарожавшая 4 племянников. Всего на 10 лет старше него самого была Джейн, но она замуж не собиралась. Как ни давили на нее, взывая к совести, космонавтка так и не смогла связать себя узами ни с одним мужчиной. Матвей тоже пытался ухлёстывать за ней, но ничего, кроме теплых разговоров по душам, у них не получилось. Джейн хранила верность Игорю Кружалину, а после ее откровения о них любой намек на отношения получался пошлым. Зато ее дочь Анна выросла настоящей оторвой. В ней, как в гибриде первого поколения, полученном от 2 различных сортов, случилось явление гетерозиса. Анна выглядела гораздо старше своих 14 лет. От родителей ей достались смелость, любознательность и неуемность, яркая славянская внешность и американская раскованность. Она была немного старше своего поколения, а потому верховодила всеми детьми. Ее авторитет среди них был беспрекословный. За это ее и назначили заведующей детским садом. Пока взрослым приходилось работать, она присматривала за детьми, обучая их грамоте, навыкам работы и всему, что умела сама. В рабочее время Анна не позволяла себе ничего противоправного, но стоило случиться выходному, как она тут же попадала в разные истории. Однажды ее чуть не унесло в море на самодельном плоту из 3 досок, которые она прятала под камнями. В другой раз она забралась в трясину, пытаясь поймать лягушонка, и ее едва успели вытянуть оттуда. Зимой, когда велика вероятность не заметить белого медведя, она одна пошла на скалы и чуть не стала добычей опасного хищника. Каждый такой случай добавлял Джейн седых волос. Из-за смешения языков подрастающее поколение разговаривало на странном наречии. Даже используя для обучения книги на русском языке, дети разговаривали на таком диком сочетании русского, испанского и английского, что Матвей не всегда их понимал. Его племянники, выросшие у родителей, разговаривающих на чистом русском, говорили так, как им было удобно общаться в своей среде. Капрас Татарчук относился к этому с пониманием, считая, что подобное смешение способно обогатить культуру небольшой общины выживших людей. Прошлой весной, когда рыба точно так же ушла на север, на ее добычу отправился Егор, отец Матвея, вместе с отрядом в 5 человек. Использовали они спасательную шлюпку, добытую с затонувшего корабля. Вторая шлюпка тянулась на прицепе. В нее планировалось загружать пойманную рыбу. Шли вдоль берега, и когда наступила ночь, выбрались на него, чтобы заночевать в палатке. По ночам весной было промозгло, в особенности на открытой воде. Как назло, часовой уснул, и на лагерь напал голодный медведь. Он одним ударом разорвал грудину незадачливому часовому. Отец Матвея пришел в себя раньше всех и кинулся с факелом отгонять медведя. Но и ему досталось. Хищник вцепился в предплечье, и если бы не воткнутый ему в морду горящий факел, то он так и откусил бы ему руку. Рана оказалась страшной. Плоть была содрана с кости, сухожилия разорваны. Рыбалка была сорвана, пришлось возвращаться с одним покойником и одним еле живым человеком. Егора отходили, но рука осталась бездействующей, не гнущейся в локте. Состояние физической неполноценности оказалось для него очень чувствительным. Егор на всю зиму замкнулся в себе.
чем злил Тамару, нуждающуюся хоть в какой-нибудь помощи. Но к весне отец Матвея нашел в себе силы выйти из затянувшейся депрессии. Он воспрял духом после совета одного из бывших подводников заняться ведением хроник текущей жизни поселка, а также исторических моментов, включая события, предшествующие объединению всех жителей. С этого момента началась документироваться историческая летопись народа, обжившего южный остров архипелага Новая Земля. Климат становился мягче. Цветущие травы отбирали себе все больше жизненного пространства у типичных растений этого пояса. Лекарств с подводной лодки не осталось, и Григорович, как человек, несущий ответственность за здоровье общины, взялся изучать лечебные свойства трав. Он завел гербарий, в который собирал все растения в разных фазах роста, до цветения, во время цветения и после, а также их корни. Напротив каждого образца была сделана запись о свойствах, выявленных в процессе употребления отвара из каждого растения в каждой фазе. По большей части, растения не имели никакого выраженного лечебного эффекта. Дважды Григорович чуть не дал дуба, отравившись отваром. Ему пришлось сделать пометку напротив ядовитых трав о том, что данная концентрация может быть опасной, и стоит попробовать еще раз, уменьшив ее в 10 раз. Явный эффект был отмечен у травы с мелкими синими цветочками, собранными в плотное соцветие. Отвар их оказался горьким, как хина, и впоследствии вызвал у Григоровича трехдневный запор и загустевание крови, выражающееся в быстром затекании конечностей. Это средство было рекомендовано от поноса и кровотечений. Также он нашел траву с отхаркивающим свойством, что было весьма кстати. Влажный холодный климат вызывал частые простуды. Еще Григорович разработал обеззараживающий впитывающий пластырь и поставил его производство на поток. Оказалось, что высушенные и спрессованные пластинки из водорослей обладают потрясающей влагоемкостью, а с добавлением в них мха сфагнума появляются еще и бактерицидные свойства. Пластырь использовался для лечения ран, которые случались нередко. Но по большей части им пользовались женщины, приспособив подгигиенические средства во время критических дней. Станок, прессующий пластинки, трудился ежедневно в течение всего года. Джейн, как биолог, считала своим долгом сохранить важные знания в области селекции. Она написала труд, который простейшим языком объяснял смысл выведения и скрещивания различных сортов, репродукцию и вырождение необходимых свойств сельскохозяйственных культур. Также она пыталась внедрить процесс создания плодородного слоя, пригодного для выращивания культурных растений. Естественный слой почвы в условиях полярного климата измерялся миллиметрами. Она настояла на том, чтобы под каждым туалетом находились корыта для отходов, которые требовалось вывозить в компостные ямы для создания перегноя. Джейн добавляла в них гниющие водоросли, печную золу, словом, все, что содержало полезные микроэлементы и могло перегнить. Для ускорения процесса она нередко заливала компостные ямы теплой водой, заставляя микроорганизмы работать активнее. По утрам компостные ямы парили, будто в них кипела вода. На самом деле, в них активно бурлила невидимая глазу жизнь, превращающая органику в легко усвояемое питание для растений. По весне ямы раскапывались, перегной раскладывали по грядкам, которые засаживали всем, что могло дать урожай в течение короткого лета. Разница между урожаем на нетронутой почве и на удобренной оказывалась огромной, и первоначальный скепсис и даже брезгливость пропали у людей начисто. Все-таки знания имели огромное значение, помогая людям не скатиться до уровня глупого отрицания научных достижений прошлого. Пугающие своей глупостью разговоры иногда случались среди жителей поселка, и надо было отдать должное упорству Джейн
не поддавшейся на давление определенной прослойки, готовой деградировать. К счастью, она была невелика и совсем не в авторитете. Волевое управление капраза Татарчука, имеющего открытый для всего полезного ум, поддерживало существование поселка в постоянном движении в сторону прогресса. С последнего посещения экипажа американской подводной лодки прошло 10 лет, а затем ни слуху о них, ни духу. Капитан Канелли обещал вернуться. У него остались на архипелаге 4 членов экипажа, которым он дал год на размышление. А еще он боялся, что, живя изолированно, люди снова накопят отрицательный заряд для разногласий, который может привести к новым войнам. Все слышали, как перед отправлением капитан твердо обещал прибыть на новую землю следующим летом. Его ждали все. Любые события за пределами острова казались чудесами, услышать про которые хотелось очень сильно. Но он не прибыл ни на следующий год, ни на второй, ни на третий. Топливо в подводной лодке к тому времени было уже на исходе, и его хватало только на освещение внутри судна. Ни о каком походе на ней не могло быть и речи. Иного, подобного серьезного средства передвижения у жителей поселка не имелось. Даже для походов к Шпицбергену использовали оранжевые спасательные шлюпки. Для походов они едва ли годились. Одна из них даже затонула в средний шторм, нахлебавшись воды. Людей спасли, подняв их в шлюпку, оставшуюся на плаву, но пришлось пожертвовать частью груза, семенами растений, которые везли из хранилища. Обжившиеся на острове американцы уже и не считали себя кем-то другими, кроме как коренными жителями поселка. Один из них, темнокожий Майкл, обзавелся семьей, в которой каждый год рождался смуглый малыш. Стронуть с места такую обузу было нереально трудно. Спустя 10 лет о капитане Канелли и судьбе основанного им поселения вспоминали довольно редко. На карте, висящей на мостике Пересвета, стояла отметка, которую сделал сам Канелли, показывая местонахождение их поселения. Матвей часто рассматривал выцветшую отметку на территории северной оконечности Аляски и почему-то думал, что на месте капитана Канелли он обязательно переселился бы севернее, на земли Канады, которые находились ближе к полюсу и меньше пострадали от урагана. Поделившись своими рассуждениями с капразом Татарчуком, он получил его видение ситуации. Океан обмелен, а вся эта канадская Арктика – сплошные острова и мелководье. Вероятно, капитан считает судоходство основой сохранения своей общины. Как ни крути, дороги теперь только водные, а рыбы в море осталось гораздо больше, чем животных на суше. Версия капитана показалась Матвею очень вероятной, но он все равно в глубине души лелеял мечту о том, что связь с американской колонией возобновится. В мечтах, стоя перед картой, он чертил маршрут вдоль российского побережья до Аляски. Он измерил прямую, поделил ее на отрезки, равные примерному дневному переходу, и пришел к выводу, что даже с полным запасом провизии он не сможет добраться до отметки, сделанной американским капитаном. По вечерам одолевала мошкара, с приходом тепла, множившаяся в геометрической прогрессии. Когда-то ее было так мало, что опасения насчет вымирания цветковых растений казались весьма серьезными. Сейчас они полностью развеялись. Помимо мошкары, откуда-то взялись обычные мухи, мелкие жуки, гудящие насекомые, похожие на недоразвитых пчел. Иногда от них не было спасу, потому что они лезли в теплые дома, пробираясь сквозь любые щели. Несколько лет назад на острове появились лемминги. Поначалу их оберегали, но уже спустя 2 года они встречались по всему острову. Колонии птиц, селящихся по скалистым берегам, тоже множились.
Удивительным был тот факт, что птицы научились строить гнезда на водорослевых островах, дрейфующих по морю. Их несло от материка, что наводило на мысль о том, что жизнь приспосабливается и там. Однажды вечером Матвей увидел промелькнувшую над ним тень птицы без головы. Он невольно испытал мистический страх, но память подсунула ему детские воспоминания. Матвей уже видел такую птицу и не раз. Это была сова, бесшумно проносящаяся в деревенском небе. Однако в поселке никто кроме него не видел ее и даже посмеялся над Матвеем. Сова – это крупный хищник, которому для выживания требуется регулярная и обильная добыча. Скорее всего, если они и выжили после урагана, то умерли с голоду в первые дни. Так сказала Джейн, и Матвей поверил ей, списав увиденное на собственное воображение. С точки зрения биолога суждено было продержаться не более 3 дней, ибо вскоре остров наводнили совы, охотящиеся на непомерно расплодившихся леммингов. Наступало время первого экологического равновесия. Восстанавливающаяся с каждым годом природа не могла не радовать немногочисленных выживших. «Матвей!» – окликнул его напарник по рыбацкой команде. «Чего задумался? Крути накидку!» Старый брезент, пропитанный тюленем и медвежьим жиром, защищал экипаж шлюпки от воды во время дождя или шторма. Матвей встрепенулся. Мысли унесли его от этого места далеко, как по расстоянию, так и по времени. Он помнил, как все начиналось. Черная полоса ветра отчетливо стояла у него перед глазами, будто видел ее только вчера. Она вызывала томление души, как от приближения неизбежной глобальной опасности. Тогда он не понимал и не знал, что его ждет. Сколько всего придется перенести. Заточение в черной пещере, осознание конца мира после выхода наружу, долгие годы жизни в ней и, наконец, поход на север, закончившийся спасением сестры. Матвей скрутил край брезента и синхронно с Павлом принялся закручивать его, чтобы закрепить на надстройке над носом шлюпки. Капрас сказал ночевать на воде. Медведей на Северном острове столько развелось, хоть отстреливай. Беречься велел. Солидно, будто Капрас лично передал ему этот приказ, произнес Павел, бывший матрос с подлодки. Да разве это сон будет? Матвею не нравилось ночевать в шлюпке. В ней было тесно. Ноги и руки сразу же затекали из-за неудобного положения. Ночь проходила в каком-то нервном забытии, отчего на утро появлялось ощущение раздражения и снижения работоспособности. Автомат дадут и 5 патронов. Если на берегу будут медведи, велел добыть и страху на них нагнать, чтобы не лезли к людям. Снова поделился конфиденциальной информацией напарник. Класс, и еще и медведей на прицепе тащить. Шкуру возьмем да мясо. Мясо мы точно не доедаем. Одна рыба да хрень болотная, от которой я чесаться начинаю. «Мойся чаще», – посоветовал Заремба. «Это аллергия на водоросли, мне Григорович сказал. Зудящие аллергические высыпания». «Тогда не мойся вообще». Павел закатил глаза и продолжил закреплять кожаными тесемками брезентовую накидку. «Все здоровье я с этими рыбалками потерял», – заохал как старый дед Павел. «Нет, я серьезно. На воде холодно и сыро. Я потом месяц с соплями хожу, да еще и спину бывает прихватит. Гоняют нас, одиночек, как расходный материал». «Ладно, не нагнетай, Павел», – не поддержал разговор Матвей. «Знаешь, мы с отцом недавно гуляли вдоль берега, и ему пришла на ум интересная идея». «Да? У бати твоего времени свободного теперь навалом. Что он там придумал?»
Не завидуй, а то и у тебя будет такой же повод ничего не делать. Тьфу-тьфу-тьфу, я просто вспомнил, что у него рука не действует. Не томи, делись. Ладно, мы гуляли вдоль той бухты, куда почти не наносит водоросли. Серпянки, что ли? Да, вдоль нее. Там же выход из нее почти перекрывается мелководьем. Ну, это всем известно, и что? Отец предложил закрыть ее камнями от моря, а в самой бухте начать разводить рыбу. Какую рыбу? Любую, которая питается чем попало, водорослями, отходами, да чем угодно, хоть дохлыми тюленями. Надо до нереста наловить ее и выпустить. Мальков потом отсадить отдельно, продержать до следующей весны и выпустить в водоем. Эти тонкости надо с Джейн обсудить. Нам показалось это реальным. Все лучше, чем надеяться на случай в море. Не знаю. Трудоемко это и непонятно как-то. Павел был из той категории людей, которые все новое встречали скептически. Вдруг они жрать начнут друг друга? Нет, ну окуня с селедкой вместе селить не надо. Они всех мальков поедят. С умом подойти, по науке. Только представь, что тебе не надо плыть несколько дней, гребя веслами за добычей, которую ты, возможно, и не поймаешь. Павел задумался. Скепсис забавлялся мимическими мышцами на его лице. С одной стороны, да, удобно. Но с другой, каждый день на работу ходить, думать, чем накормить эту прорву, а в море они сами за себя думают. Ладно, попрошу отца замолвить перед капразом словечко, чтобы оставить тебя в рыбацкой команде. Соленый ветер, брызги в лицо, романтика. Нет, ну если дело стоящее, то ну ее, эту рыбалку. Мне и в прошлый раз шторма хватило. Матвей и Павел наконец уложили брезентовый полог в правильную скатку, которую можно было очень быстро развернуть в случае необходимости. Заремба подошел и проверил работу. «Нормально, расходимся». Команда, которая должна была с утра отправиться на рыбный промысел, разошлась по домам. Для большинства мужчин это был один и тот же дом, считающийся общежитием для холостяков. В нем проживало чуть больше 20 человек. Спали на самодельных двухъярусных нарах, готовили на одной кухне, поддерживая подобие военного дежурства. Жители называли этот дом казармой или монастырем. Матвею, да и остальным холостякам, было грустно от мысли, что в этом доме когда-нибудь закончится их жизнь, так и не давшая продолжения в потомстве. Матвей разделся, умылся, в свою очередь в общем санузле, перехватил причитающуюся порцию ужина и отправился спать на второй ярус. Были времена, когда он ночевал в доме, где жили родители, Катька с мужем и их маленькие дети. Ему иногда приходилось нянчить племянников, когда у остальных неудачно выпадали смены. То были уютные домашние вечера, от воспоминания о которых сейчас на душе становилось грустно. Среди жителей поселка ходила идея о том, что после катастрофы количество женщин и мужчин оказалось таким непропорциональным по причине того, что мужчины должны были доказать свое право обладать женщиной, дабы начать человечество с достойных. Их общежитие, согласно этой теории, выглядело как отстойник для недостойных продолжения рода. Матвей заснул под невеселые мысли. Наутро от тяжелых мыслей не осталось и следа. Голова была занята предстоящей работой. На берегу уже суетился народ. Капрас Татарчук сам осматривал шлюпки и делал замечания. «Сети собраны как попало. Опять спутаются у вас. В воду придется лезть, яйца морозить». По-военному, не церемонясь, делал замечание бывший капитан Пересвета.
Так они нам и ни к чему, не удержался Матвей. Татарчук оставил без ответа замечание, въедливо разглядывая шлюпки. Забрался в ту, на которой должна находиться команда. «А это что? А это зачем?» Он вынул барахло, которое некоторые пытались взять с собой. «А вы что, на год в поход собираетесь?» «А вдруг обстоятельства? Штормом унесет в океан или на камни на северный остров выбросит?» – произнес Павел. Большая часть лишних вещей была его. «Никуда вас не унесет, не придумывай. Не было еще ни одного шторма весной». «Сплюньте, капрас», – суеверно попросил Заремба. «Иди ты, язычник. Помните, что рыба лишняя не будет. Наберете полный прицеп, складывайте под ноги. Вас ждут голодные рты, смотрящие на вас с надеждой. А что, если нам отгородить залив в Серпянке и разводить в нем рыбу?» Павел без зазрения совести озвучил идею, рассказанную накануне Матвеем. Капрас Татарчук посмотрел на него удивленно. «Сам придумал?» Павел засуетился, бросая косые взгляды на Матвея. Наверняка у него была мысль прикарманить себе эту идею. «Не совсем, я коллективно, с Матвеем», – неуверенно произнес Павел, чувствуя неловкость за свое вранье, но не желая терять бонусы. «Удивительно, только вчера мы обсуждали эту тему с Егором. По-моему, мысль стоящая. Место подходящее, работы по перекрытию бухты немного». «Я тоже так считаю», – расцвел улыбкой Павел. Матвей ткнул его локтем в бок. «Ну ты и говнюк». «Отстань!» – Павел дернул рукой. На пристань вышло не меньше половины жителей поселка. Отправление рыбаков на сезонную рыбалку было не рядовым событием. А для детей, для которых все население и было человечеством, а его окрестности всем миром, так и вообще эпичным. Не хватало только оркестра и прощания славянки. Две желтые шлюпки отшвартовались от пристани и под дружные гребки старыми дюралевыми веслами направились в открытый океан. Поселок скоро скрылся из вида. Небо, как всегда печально хмурое, не обещало усиления ветра или проливного дождя. Возможно, была мелкая морось или же мокрый снег. Шли вдоль берега метрах в 500 от него. Временами натыкались на островки водорослей, на которых черно-белыми пятнами, издающими непрерывный крик, силились люрики. Неугомонные птицы при приближении шлюпок взлетали и принимались беспокойно кружить в воздухе, временами изображая пикирующие атаки на рыбаков. Прибивающиеся к скалистым берегам, занятых чайками, маевками и другими птицами, образующими колонии, люрики попадали под ожесточенный налет тревожащихся птиц, не терпящих чужаков в своих угодьях. Матвей, глядя на торжество природы, жутко жалел, что не может снять на камеру и показать людям эти кадры из жизни пернатых. В первый день они заночевали на берегу. Развели огонь, приготовили на нем ужин, а потом поставили палатку на место костра, согреваясь до половины ночи. Вахты несли по 2 часа. Матвею досталось с 4 до 6, полярная ночь была светла. Медведю вряд ли бы удалось подобраться незамеченным. А автомат в руках давал уверенность в том, что для хищника такая встреча могла окончиться намного хуже, чем для людей. Сдав смену, Матвей не лег досыпать положенные перед подъемом полчаса, развел костер и поставил на него воду в котелке. Заремба, скорчившись как братское сердце от холода, смотрел в глубину острова. «Садись ближе, согреешься», – предложил ему Матвей. «Не буду. Разморит. Не дай бог медведь пожалует». «Как хочешь». Матвей зачерпнул деревянным половником парящую воду и отпил. «Сойдет». Он отлил часть ее в котелок поменьше, бросил в него травы и поставил к огню на землю. Это был чай, одобренный Григоровичем. Вкус у него был душистый и будто бы даже сладковатый. В оставшийся на огне котелок Матвей бросил обмылок жира, вытопленного из разных животных и рыб. Белый кусок расплылся в кипятке золотистым слоем по поверхности.
Запахло едой. Выудил из мешка нарезанного сушеного медвежьего мяса и кусочки вяленой селедки и бросил в котелок. Для наполнения бросил брикет водорослей, мгновенно распавшийся в кипятке на отдельные листочки, затем посолил. Через 5 минут походный суп был готов. Команда проснулась на запах. В палатке уже не было так тепло, как с вечера, так что вылеживаться подольше интереса не было никакого. Позавтракали и стали собираться в путь. В планах на этот день было достичь большой отмели, по которой определяли, как далеко ушла рыба на север. Птицы, преимущественно чайки, использовали отмель в качестве стартового аэродрома на пути к косякам рыбы. Если на отмеле птиц было много, это значило, что рыба рядом, а если мало, то надо было рассчитывать еще на одни сутки движения на север. На веслах время поначалу шло быстро, пока не чувствовалось усталости. К вечеру вахта на веслах превращалась в пытку. Уже и кисти не держали весла, поясница натруженно болела. «Парус надо», – не выдержал первым Павел. «Сколько собирались ставить, и все никак». «А ты придумай, как его закрепить на этой шлюпке. Как придумаешь, так и поставим», – окоротил его Перелыгин, поставленный в команду главным. Павел недовольно забубнил себе под нос. «Терпи, до острова немного осталось», – успокоил Матвей уставшего товарища. «Да терплю я, терплю». Павел налег на весла, чтобы показать всем, что он не такой уж и нытик. Остальные последовали его примеру, делая последний рывок, как спортсмены перед финишем. Спустя 10 минут Перелыгин радостно возвестил: «Земля! Вижу птичью активность!» Команда облегченно вздохнула и ослабила нажим. Галечная отмель приближалась, стали слышны птичьи крики. Склочные пернатые всегда находили повод покричать друг на друга. При приближении людей они и сменили интонацию. Ближние птицы взлетели в воздух и закружили над головами рыбаков. «Рыба рядом», — понял Матвей по количеству птиц на отмеле. «Слава богу!» — Павел отбросил весло и размял онемевшие пальцы. «Вернусь, первым делом пойду к Капразу проситься на строительство плотины в бухте». «Так он тебя, может, еще и инженером возьмет, такого смекалистого», — поддел его Заремба. «Могу и инженером. Только парус сперва на шлюпку поставь». «Нафига тогда нам парус? Ну его это море вообще. Один радикулит. Сделаем сачки и будем грести рыбу, всегда свежую, а не эти шнурки сушеные». Дно первой шлюпки зашуршало по гальке, но проскочила отмель. Перелыгин взял в руки свободное весло и промерил им дно спереди. Оно ушло больше, чем наполовину, прежде чем достало до дна. До отмели было еще 50 метров. «Неохота мочить ноги», – Перелыгин всмотрелся в воду, чтобы разглядеть дно. «Стоп!» – выкрикнул он внезапно. Команда подняла весла, удивленно уставившись на главного. «Зачем?» – спросил Матвей и перегнулся через борт. «В воде что-то есть», – Перелыгин остановил шлюпку, упершись веслом в дно. Сквозь толщу не совсем прозрачной воды темнел какой-то предмет, явно искусственного происхождения. Игнорировать артефакты из близкого прошлого считалось крайней глупостью. Перелыгин, забыв свое нежелание не намочить ног, перепрыгнул через борт, оказавшись по пояс в воде. Опустил руки в воду и, поднапрягшись, вытащил край предмета наружу. Сразу определить его предназначение не удалось. Матвей спрыгнул следом и помог Перелыгину поднять из воды историческую вещь полностью. Это было что-то тяжелое, плоское, почти прямоугольное, покрытое ракушками. В предмете угадывалась изначальная форма, напоминающая дверь, только сильно деформированная ударом. «Мужики, гребите к берегу, а мы с Матвеем донесем», – скомандовал Перелыгин. Чайки, громко возмущаясь, поднялись в воздух, освободив людям загаженный островок. «На раз, два, три бросаем»,
предупредил Перелыгин, чтобы невзначай не зашибить товарища. «Понял. Раз, два, три!» Предмет глухо упал на гальку. Он точно был похож на дверь, только не из жилой квартиры, а будто бы с военного корабля. Оставшийся массивный кусок ручки из железа намекал на вид целой конструкции. «Павел, отбей ракушки, а мы пока с Матвеем штаны выжмем», – распорядился Перелыгин. Павел залез в шлюпку, вынул из нее топорик и принялся сбивать наросты. Чем больше он очищал, тем понятнее становилось, что первоначальная догадка верна. Это была дверь, пострадавшая от сильного удара. Остатки петель, на которых она висела, еще можно было угадать. Странно, на этих широтах урагана почти не было, только шторма, а эту будто выбило чем-то тяжелым. Матвей с голыми ногами, но в полной экипировке выше пояса, внимательно разглядывал найденный артефакт. «Если это был транспортный корабль, то дверь могло выбить грузом», – решил Павел. «Могло», – согласился Матвей. «Ну-ка, стой», – он остановил руку замахнувшегося топором Павла. Внимание его привлекла почти неотличимая от остальной поверхности табличка. Матвей принялся аккуратно очищать ее от загрязнения. Поддевал ракушки ногтем, а если они не поддавались, аккуратно подковыривал их лезвием ножа, который всегда носил при себе. У него ушло минут 15 на то, чтобы освободить ее от всего, что прилипло за 20 лет. Матвей смыл оставшуюся грязь водой и промочил влагу рукавом куртки. На табличке была едва читаемая надпись «Ледокол Север».